Так, слава Україні, мої друзі! Велабуги, значить, росіяни хвастаються тим, що вони налагодили виробництво так званих граней. Ну, вони вперто Шахіди називають своїм своїм виробництвом. Типу це вони самі це придумали, самі це налагодили. Ось, розказують про те, що вони навіть дев'ятикласників залучають до цього, і що це вони вже масштабували. І порівняно з прошлим роком, вони в в десять разів вже збільшили це виробництво. До чого я веду? До того, що росіяни знайшли дуже дешевий, я б сказав, спосіб нищити нашу інфраструктуру, наше військове та промислове виробництво, а відповідно і нашу економіку. І тому нам треба якнайшвидше знаходити рішення боротьби з цим. Ну, рішення, в принципі, вже є. Це півідрони, І я знаю, вже ми десь на півляху до цього масштабування теж. Теж не споможо щось, намагаємося робити, але кепсько те, що поки що росіяни все одно нас обганяють навіть в цьому технологічному аспекті. Нам треба якось вириватися в лідери і потрошку їх посувати на цих позицій. Все, слава Україні! Работала. Помните историю ВТ-40, где важно было добиться массовости. Также и с Геранью. Этот беспилотник безусловно ценен тем, что он эффективный и высокоточный, но куда важнее, что плюс к этому он еще простой, дешевый и потому массовый. Вы только посмотрите на размах этого производства. Огромные светлые ЦК, в которых можно заблудиться. По площадям этот завод не уступает авиационным. Сотни станков, тысячи работников и куда ни глянь, кругом молодежь. Мальчишки и девчонки и работают здесь, и здесь же учатся колледже, созданном теми же людьми, кто организовал производство гераний. Школьников они приглашают сюда сразу после 9 класса, а после колледжа – завод на завод. Опыт Алабуги отметил и даже призвал тиражировать Владимир Путин по технологическому суверенитету нашей страны, чтобы ни от кого не зависеть, как это уже сделано на производстве гераний. Это полная настоящая локализация. Значит, наход... Заходят э, бруски а алюминия, из них делаются двигатели, микроэлектронные чипы, из них делается микроэлектроника, углеволокно, стекловолокно, делаются фюзеляжи, то есть полная локализация, настоящая, честная. На этом заводе есть и собственные литейные цеха, где отливают алюминиевые блоки моторов, есть кузнечные, в которых изготавливают детали из стали, есть сборочные, где моторы герани собираются. И вот перед нами двигатель в сборе. Есть свои испытательные станции. Наконец, есть то, чего ни у кого нет. Такого массового, такого масштабного производства двухтактных двигателей в России нет больше нигде. А ведь мы рассказали только про мотор. Точно так же здесь сами делают корпуса гераний. Сами... И так как э, Европа и Америка не дают нам далеко бину сброю, они нам дают типа ракеты, и то, не сейчас дают, а будут, планируют давать нам ракеты малой дальности, То нам треба теж, так як і росіяни, масштабувати саме такі от шахеди, щоб ми могли лупити по їхній території, там, по їхніх заводах, по їхній промисловості, по ну, тобто по їхній логістиці, щоб їм теж було важко дихати і важко спрацювати в цьому напрямку. Все, всіх обійняв, гарного, всім настрою, разом до перемоги.